Здесь же понятно, что есть угроза безопасности. Мгм. Это для всей Центральной Азии. И Мгм. разворачивается такой масштабный сценарий Мгм. крупных держав, Мгм. в которой, я думаю, Центральная Азия является своего рода разменной монетой. И Мгм. регионом, где э, проводится, меряется силами Мгм. и со своими сценариями, что дальше будет. И в этой Мгм. части я тоже думаю, что за Талибаном, конечно, стоят определенные силы со своими интересами. Понятно, что это задействована и Россия, США, Китай, Иран, Турция. И вот теперь дальнейший сценарий. Что будет дальше? Мгм. Талибы уже фактически захватили власть в Афганистане. Мгм. Афганистан – это Талибан. Мгм. И как бы мы ни относились, сейчас начнется первый этап. Мгм. Это политического признания движения Талибан. В первую очередь, конечно, как вы знаете, Россия, Талибан является террористической организацией, да, но тем не менее ведет с ней переговоры. Аналогичная ситуация, и Туркмения, Узбекистан ведут с ними переговоры. Вот. Но это фактически первый шаг к признанию. И даже вот заявление МИДа России, что всему свое время, и как бы речь. И поэтому здесь стоит вопрос, станет ли Афганистан таким мировым изгоем, Мгм. или все-таки это будет признание тех крупных держав. И, конечно же, страны Центральной Азии. Вот в зависимости от вот этих первых политических шагов, я думаю, будет дальше развиваться ситуация в отношении стран А. Центральной Азии. Вторая для всех стран Мгм. Центральной Азии, такая внутренняя эта ситуация, это все существующие различные террористические ячейки, Мгм. спящие, как и говорят, есть и в наших странах граждане, которые поддерживают движение Талибан. Мало того, что Мгм. участвовали в войне в Сирии и так далее. В этой ситуации понятно, что первое – это обеспечение общей безопасности на границах первого порядка, это Таджикистан, Туркмения, Узбекистан. Мы же во вторую очередь стоим. Это мы в силу, как бы сказать, состояния наших вооруженных сил, мы не можем не оказывать сопротивления, Мгм. ни какой-либо отпор. Поэтому остается надежда только на международное сообщество. Ага. Это уже, конечно, это наше ОДКБ, это международная коалиция, в том числе, и западная. И как себя поведут уже наши крупные соседи, Китай, и э, Турция, которые могут остановить, дать отпор и так далее. И второе, конечно, мы должны заниматься нашей внутренней безопасностью, все-таки выявлять все эти религиозные ячейки и как бы их производить ликвидацию. Иначе они сегодня-завтра поднимут голову. У нас, в принципе, и других вариантов нет. Для того, чтобы наращивать наши вооруженные силы, покупать технику, увеличивать количество военнослужащих, у нас нет ни финансов, ни таких возможностей. Внутренняя наша безопасность. Потому что и талибы уже в течение сколько лет. Мы в 2006 году, кажется, закон, что они террористическая организация. Ну, талибы сколько лет и сколько у них сторонников, сколько членов террористических ячеек, тогда надо ими заниматься, конечно, Мгм. вплотную. Уже он пошел сейчас поток. Мгм. И, конечно, пойдет в первую очередь в страны первой очереди порядка, которые граничат. Ну и в последующем, конечно, от них уже вполне можем ожидать и в нашу сторону. Ну, в Мгм. первую очередь, конечно, не так много. У нас-то немного ситуация не такая в части беженцев. Мгм. Там наши соотечественники, то есть кыргызы по национальности, их в районе 4-5 тысяч всего. Ваханский коридор, да, Ага. который вот 380 человек перешли границу, Таджикистан их Да-да-да-да. вернул назад. Мгм. Ну, вот их порядка, может быть, несколько увеличится. Мгм. Ну, и то, что вот вы сейчас писали, там, студенты и так далее. Такого большого наплыва беженцев в Кыргызстан не будет. И в Узбекистане выборы. Мгм. И разворачивается масштабный сценарий. И, естественно, силы, которые стоят за Талибаном, и сам Талибан эти, они же конечной целью всегда заявляли создание исламского халифата. Мгм. Или, как они называют, эмиратов исламских. Такого радикального толка.
И они не имели в виду только сам Афганистан. Они об этом открыто заявляли, что и часть Средней Азии находится в зоне их влияния. Ну и, соответственно, я думаю, полагаю, что они не упустят этой возможности. И в какой-то форме будет, это будет прямая агрессия, или это через свои ячейки, или через различные ультиматумы. Ну, это уже будет зависеть от сценария вот этих крупных держав. Ну, во-первых, для меня было, допустим, удивительно, что до этого мы когда видели заявление западной коалиции, что при зверствах или там наступлении талибов будут применены военно-воздушные силы, то есть такие дистанционные удары, которые не случились. И они очень быстро, резко захватили. Конечно, это весь мир не ожидал такой скорости. Ну, ситуацией, произошедшей в Афганистане, мы констатируем факт прихода движения «Талибан» к власти и стопроцентного захвата территории Афганистана. И, возможно, в ближайшем будущем мы станем свидетелями заявления о создании Исламского Эмирата Афганистан. И в последующем уже, возможно, будут, так сказать, выявлены позиции Соединенных Штатов Америки, стран Запада, России и Китая по сложившейся ситуации в Афганистане. Как мы знаем, в прошлый раз, когда движение «Талибан» пришло к власти, ее признали только тогда 3 государства. Это Саудовская Аравия, Пакистан и Туркменистан. И в настоящий момент также для движения «Талибан» будет актуализирован вопрос о признании Исламского Эмирата Афганистан другими государствами. Молниеносное развитие ситуации и взятие Кабула, можно сказать, что афганские силы под руководством президента Гани были деморализованы. Деморализованность правительственных сил Афганистана, скорее всего, объясняется тем, что говорилось о широкой коррупции в окружении, в правительственных структурах Афганистана. И в целом, возможно, население также поддержало приход к власти движения «Талибан». И также мы можем наблюдать, что «Талибан» движение в какой-то мере выполняет свои определенные договоренности, достигнутые в Дохе между правительством Афганистана и при посредничестве Соединенных Штатов Америки. В дальнейшем возможны 2 сценария развития ситуации, условно, да, иранский или сирийский. Ну, в иранском формате мы помним, да, по результатам исламской революции в Иране под руководством аятоллы Хамени, в целом, да, оно было признано другими странами, в том числе Россией, Китаем, Соединенными Штатами Америки, ну, мировым сообществом. И в настоящее время Иран является такой серьезной силой на геополитической карте мира. И второй сценарий, это, так сказать, условно называемый сирийский, где в условиях неполной контролируемости ситуации, в условиях интересов мировых держав могут происходить дальнейшие дестабилизации в разных регионах Афганистана, и могут появиться, так сказать, зоны неконтролируемости, где могут, так сказать, сформироваться и приобрести, так сказать, прибежище представители радикальных религиозно-террористических организаций. Это и ИГИЛ, и бывшие члены Аль-Каиды и другие, так сказать, радикальные группировки. Это в целом представляет угрозу, этот сценарий представляет угрозу
как для стран Центральной Азии, так и для стран-членов ШОС. И в этом случае мы, скорее всего, будем наблюдать активизацию Китая и России, и стран Центральной Азии вот, в скорейшем урегулировании и стабилизации ситуации в Афганистане, учитывая то, что уже вчера президент России переговорил с президентом Узбекистана насчет сложившейся ситуации, и учитывая то, что на территории Узбекистана находится бежавший из Афганистана генерал Дустум, скорее всего, уже, так сказать, подвижки в этих вопросах начались. И в сентябре также, скорее всего, эта ситуация будет обсуждена в Душанбе, когда пройдет саммит Шанхайской организации сотрудничества. Ну, бывший президент Афганистана Ашраф Гани вряд ли находится в Таджикистане, потому что для Таджикистана нахождение бывшего президента Афганистана представляет очень серьезные вызовы, риски и угрозы. И, скорее всего, этот вариант, так сказать, нерабочий. Так как изначально, так сказать, нейтральной территорией определенной, да, вот, и площадкой переговоров между правительством Соединенных Штатов Америки и движением Талибан была определена арабская страна, вот, скорее всего, Ашраф Гани в настоящее время также находится вот на такой нейтральной территории, и, возможно, скорее всего, он вылетит по результатам переговоров с Соединенными Штатами Америки, где он раньше и работал. По сути, это 11 августа все решилось, переломный момент, и вот до сегодняшнего дня, там, за 5 дней все произошло. Это очень тонкий момент, потому что это не могло пройти без спецоперации. То есть, очевидно, это тайная операция, в которой задействовано очень много составляющих. Понятно, что есть военная составляющая, это пакистанское участие, очевидным образом. Об этом, кстати, Ашраф Гани говорил в Ташкенте на конференции, что есть инфильтрация, скажем, людей из Пакистана на эту территорию. Это тоже играло свою роль, потому что, безусловно, такая мощная, скоординированная операция. Но обратите внимание, сначала взяли под контроль все контрольно-пропускные пункты на границе Центральной Азии. Таким образом, исключили возможность восстановления Северного антиталибского альянса. При этом Северный антиталибский альянс, в том он виде, был? ну, который был 20 лет назад, люди-то остались, они же никуда не делись, но эти люди, они разделены на множество различных мелких групп влияния, которые с друг другом находятся в сложной системе отношений, которые разделены деньгами, влиянием власти. У них нет такого влияния, которое было когда-то. Простой пример. В 1992 году, когда Абдул-Рашид Дустум, лидер узбеков, сыграл руковую роль в судьбе правительства Наджибуллы, у него была 53-я дивизия, 40 тысяч бойцов. Это его подконтрольные команды. Сегодня мы видели, на прошлой неделе он выступал периодически, у него не было подобной структуры под управлением. У Исмаил Хана не было подобных структур управления. Ни у Ата Мухаммад Нура, можно много перечислять тех полевых лидеров узбеков, таджиков, хазарейцев, которые тогда имели маленькие свои личные армии, но сегодня они ничего не смогли сделать. А почему это произошло? А очень интересный вопрос. И это как раз является следствием американской политики. Во-первых, американская политика заключалась в том, что американцы хотели в условиях восточного общества построить государственные институты, как вы правильно сказали, это главная их задача. Опираться не на фигуры, а на систему. Первое, что они делали, они убирали с сильных полевых командиров, они считали, что их время ушло, это понятно, поэтому они их разоружали, а вместо них ставили структуры государственной власти. Те же начальники полиции, те же армейские подразделения, и пытались через привычную систему выборов выстроить некую модель. Но тут надо иметь в виду, что в Афганистане после советского эксперимента разрушены институты прежнего государства полностью, потом разрушены институты государства, которые Советский Союз пытался создавать. И в итоге на фоне осталось что? Множество мелких общин, национальных, религиозных, этнических, общинных. Причем это не обязательно общины, только таджики, узбеки, хазарейцы. Это еще множество мелких общин на уровне уездов, на уровне отдельных племен. Между всеми ними есть огромный конкурент, и все вооружены. В условиях, понятно, стремления американцев разоружить и дать возможность институционально выстроить эту модель. При этом сами американцы выступали вроде модераторов всех этих процессов. Видно, как они пропаганду ведут, мощные митинги, интервью. Это комплекс такой мероприятий. Чувствуется, что у них хорошие бригады. Внешняя, скажем, помощь оказывается как в медиа. Потом
продвижение, как мы говорим, это не продвижение было. Талибы уже там были везде, и в Кабуле были, и вокруг Кабула были, и в Мазари-Шарифе везде. То есть такого не было, что они один город взяли, Да. поехали в То другой есть город. Да. Наступления фронтом Да, не было. В прошлый раз такая война была, в этот раз по-другому. В прошлый раз действительно, мне кажется, вот в этом отличие. По идеологии еще не видно, но идеология талибов осталась та же самая. По исламу, по Корану и так далее. Другое дело, как они это будут реализовывать, наверное, уже руки, пальцы там отрубать, может быть, и массовые вот эти казни, которые они в этом на стадионе делали, наверное, этого не будет уже вроде кое-каких делать. Но по содержанию это практически то же самое. Но другое, насколько внешний патрон согласуется, это надо ли им угрозы делать для Центральной Азии. Цель-то ведь другая. Цель, чтобы Афганистан был подконтрольный. И чтобы и сейчас вот посмотрим, ведь приостановятся сейчас вот эти все вливания, инвестиции, донорская помощь. Посмотрим, кто пойдет с инвестициями туда и кто способен вообще давать туда инвестиции. В этом регионе, конечно, очень сильнейшую, большую помощь оказывала миллиардную Индия. Позволят ли они сейчас, если будут талибы самостоятельные, например, национальное правительство, они должны со всеми работать. Смогут ли они выйти на Индию? Вот это будет показатель, насколько они самостоятельны. Будут ли изменения сейчас? Потому что Индия в состоянии помочь все поднять практически. Там и, они же строили там много плотин, налоги можно не строить. Ну, на экспертном уровне, конечно, мы все понимаем, что прямой угрозы для стран Центральной Азии нет, да? То есть Да, угрозы я думаю, там что прямого нет, вторжения, угрозы, это об этом Не до мы этого. говорим уже все эти годы, но все равно на обывательском уровне все равно определенная тревога, там страхи Я присутствуют. хотел Даже добавить- вот к этим событиям наши люди реагируют вот таким вот образом, что вот теперь они захватили власть, теперь они пойдут на север. Пойдут туда, на Таджикистан и так далее. Вот, пример, конечно, вот этот заразительный, плохой, вот, мол, справедливое общество, как мы строили при коммунизме, ну, имеется в виду коммунистическая идеология, и у них похоже в этом. Они тоже ведь борются с коррупцией, Как радикалы, равенство. Что мы не делим людей на нации, как вот иранцы раньше говорили, мы делим только мусульмане, не мусульмане. Что ты такой-сякой, главное, что ты мусульманин. Поэтому у них в таком ключе, если наши радикалы будут с них пример брать, конечно, с этой точки зрения угроза.